Всем привет, с вами Странник. Принесли мне на ремонт такой аппаратик. Сказали, он тормозит жутко. Надо его посмотреть. Я ему вот открыл крышечку. Я так делаю, в принципе, всегда. Сначала открываю, смотрю, что у нас там с пылью. Вот такой вот аппаратик. Так, секундочку, сейчас закрою. Вот, значит, пыли тут, в принципе, не так уж и много, все отлично. Блок питания говно откровенное, правда, ну ладно. Значит, гигабайтина материнка, видюшка у нас какой-то Inno 3D. Тоже, наверное, какая-то фигня дешевая. Вот. Значит, это я вот все посмотрел, пока не чистил ничего. Сейчас вот его подключил. Все разъемчики подключил. Сейчас будем пробовать включать. Значит, включаем. Таня. Так, щелкнул что-то там. Так, переключаем мониторчик. Мониторчик у меня переключается через switch. Угу. Таня пошла. Так, ну что, пробуем. Смотрим, что у нас там такое. Ага. Еще раз. Ага. Может, у них перепутано. Ага. Походу, он не просто тормозит, он не включается. Так, может, они тут уже залазили? Хотя нет. Все вставлено. Вот она, питаловка получается. А, нет, вот это вот зелененький питал. Нужно передернуть. Так. Еще раз нажимаем кнопочку. Нифига. Так, может быть кнопка. Давайте замкнем отверточкой. Посмотрим, что у нас получится, если мы замкнем отверточкой. Нифига. Никакой реакции. Так, окей. Значит, будем смотреть сейчас тогда блок питания, потому что на этих дешевых блок питаний или как там, БПшниках, бывает, конденсаторы сдуваются и они не включаются. Ну ладно, буду снимать блок питания. Пока пауза. Итак, снял я блок питания, разобрал. И что мы видим? Мы видим один вздувшийся конденсатор. Вот он, зелененький. Вот этот большой зелененький конденсатор. Он у нас, ребята, или как говорит Александр с ИТО Инфу, он у нас, ребятки, котятки, вздулся, стал беременный. Вот, может быть, вот так будет видно его шляпка вздутая. Так что будем менять. Но остальное вроде нормально. А этот конденсатор как раз находится в том месте, где вот как раз идет включение. Здесь вот все нормальные кондеры. Ну все, я думаю, я сейчас поменяю этот конденсатор. И все будет отлично. И он у нас запустится. А дальше, ну, просто почистим от пыли и почистим систему от всякого мусора. И все у нас заработает. И мы спокойно его отдадим. Ну, пока пауза, пока я буду все делать. Так. Включаем. Никаких соединений нету. Включаем. Нажимаем на кнопочку. Поехали.
как я и сказал, он включился. Вентилятор гудит. Какой? Вот этот. Смажем. Все, изображение пошло. Сейчас вентилятор еще смажем. И все будет отлично. Вот этот вентилятор. Вот. Диски еще не ставил. Вот он уже включается. И должен выключаться. И выключается. Зашибись. Так, ну вот все. Вентилятор я смазал. Компьютер работает тихо. Все включается. Эту панельку тоже отремонтировал, закрепил, чтобы она туда не проваливалась. Все почистил от пыли, все чистенько. Все работает. Вот он что показывает. Диска нету, потому что я сейчас хочу еще плату снять, посмотреть окислы. Вот. Сейчас окислы посмотрю, почищу и буду все ставить обратно, собирать, смотреть, что там тормозит, чистить и так далее. Итак, открыла плату, что мы видим на плате? Мы видим на плате окислы. Вот такие вот окислы, как бы их мало, но есть, и пыль вот есть. Все, я сейчас почищу и соберу. Ну вот, почистил контакты. Теперь они блестят, чистенькие. Я контакты обычно не залуживаю. Ну вот, принципиально не залуживаю, все. Если технология предусмотрена так, значит пускай будет так. А возиться залуживать, ну, мне вот, если честно, неохота. Мне проще регулярно откручивать и чистить их. Вот, все. Сейчас будем собирать. Это дело обратно и ставить. Все, я собрал его, диск поставил, включаем. Все загорелось, активный диск тоже показывается, все прекрасно. Смотрим. Ну, пропищал даже, что все отлично. Сейчас надо будет поднастроить BIOS, посмотреть, что там за настройки. Ух ты, тут даже еще XP стоит, обалдеть. Обалдеть. Компьютер принесли с проблемой, тормозит. В итоге он не включался вообще. В итоге я сделал, я пока не вижу, чтобы он тормозит. Конфигурация в принципе нормальная для XP. Вот так, значит, что я вижу? Я вижу, что у нас что-то с экраном или с кабелем подмаргивает. Так, попробую пошевелить. Все перестало? Все перестало. Нет. Нет, не перестало. Может, это у меня с этим экраном чего-то. Нет. Все равно моргает. О, что, он отключился? Ой, ну правильно, подтормаживает. Там Мига стоит. Гребаная. McAfee Security сканер. Ну ладно, сейчас буду настраивать. Настрою, посмотрю, там лишнее поудаляю. Нужно отдавать. Ну все, всем пока, подписывайтесь на канал.